Сонь, Кися боится тебя. Кися тебя боится. Состоит в удачном браке, а слово «работа» для них непонятно на боку. А кому-то судьба написала тяжелое сценарий. Оказаться всеми брошенными. Мужем, мамой, еще и с ребенком в руках. Сонечка, иди сюда. А куда ты пошла? Ты чё? Чё, Соня, устала? Нет? Ага, нет, вот, Сонь, не надо, в ведро не надо. Сейчас уронишь все себе на голову.